Добрый день, дорогие друзья! Приветствую вас на канале LongSwim. Тем, кто смотрит это видео первый раз, всем желаю хорошего дня. Обязательно подписывайтесь на наш канал, нажимайте кнопку колокольчик, нажимайте кнопку поделиться, пересылайте это видео всем своим друзьям и знакомым. Тема сегодняшнего видео: кому нужно колесо баланса. Это видео войдет в плейлист июнь. И по традиции в начале второго полугодия мы всегда задаемся вопрос: те инструментарии, которые мы использовали в первой половине этого года, насколько они были для нас эффективными, нужно осмотреться, остались ли те цели, которые мы запланировали на второе полугодие, актуальными, что из проектов нужно перенести из первого полугодия во второе полугодие, какие ресурсы нужно дополнительно привлечь. Все это будет в нашем видео, поэтому устраивайтесь поудобнее. В двух словах я сейчас расскажу, что такое колесо жизненного баланса LongSwim для тех, кто о колесе жизненного баланса или о колесе баланса слышит первый раз. Колесо жизненного баланса LongSwim представляет собой 8 сфер, и закономерный вопрос: кому нужно колесо баланса, зачем его использовать и как часто использовать. Колесо жизненного баланса используется достаточно часто психологами, психотерапевтами для того, чтобы понять общую картину, как видит свою ситуацию клиент, заказчик. И такое видение, когда рассматривается одновременно 8 сфер, оно дает возможность сопоставить два взгляда на колесо жизненного баланса. Один взгляд со стороны специалиста и другой взгляд со стороны самого клиента. Если мы перенесемся в нашу обыденную жизнь, как правило, мы составляем два колеса жизненного баланса. Первое колесо мы составляем для себя, каким ресурсом мы обладаем, в каком состоянии мы находимся, какие наши возможности, как мы будем перегруппировать цели, какой приоритет для нас в этом месяце важный. А для любимого человека регулярная диагностика колеса жизненного баланса позволяет нам укреплять семейные отношения на регулярной, постоянной основе, потому что семейные отношения – это больше про совместные действия, это больше про состояние 4-8, состояние 8-10. Состояние 4-8 мы действуем, состояние 8-10 мы перенаполнены энергией. Поэтому в колесе жизненного баланса LongSwim очень часто фиксируется такое понимание, как миссия. И миссия колеса жизненного баланса LongSwim – это стремление к профессиональному и личному долголетию. Кому нужно колесо баланса? Кто заказчик? Чаще всего заказчиком колеса жизненного баланса или колеса баланса являются люди, которые достаточно амбициозны и ставят на год примерно 50 целей. 50 целей на год – это примерно 5 целей в месяц. 2 месяца мы, считаем, находимся в отпуске, в периоде отдыха. И для удобства просчета мы 50 целей делим на 10 месяцев. Получается у нас в неделю одна цель, один приоритет, на котором можно сосредоточиться, в который можно погрузиться. Если проект или та задача, которому посвящена цель, она для нас понятна, мы делали много раз, мы можем сосредоточиться на совершенствовании бизнес-процессов или сосредоточиться на эмоциях. Сосредоточиться на эмоциях – это основное свойство людей, которые находятся в состоянии 0,4. Для них эмоции являются самым положительным моментом. Люди в состоянии 4-8, они тоже обладают всем спектром эмоций, положительных, отрицательных, но их отличительная особенность заключается в том, что они не задерживаются в отрицательных эмоциях. Буквально переживание длится полчаса, 15 минут, далее просто грустить нечего делать или нет смысла, зачем тратить время на такое грустное, бесполезное занятие, если за это время можно сделать что-то полезное, да? Что-то полезное для себя, для тела, для души. Сфер 8, нам есть где развернуться, уже написаны планы. Вот такая философия людей в состоянии 4-8. Если мы в своих жизненных планах используем колесо баланса или колесо жизненного баланса периодически, тогда мы используем один из его эффективных инструментариев. Это анализ, постановку целей и понимание, к какому сроку мы хотим это достичь, или честный ответ, что
мы, исходя из реальных затрат, из вложенного времени, понимаем, что эта задача будет решена к такому-то времени. Это будет не обязательно в этом году, это может быть в следующем году. И понимая, что дополнительное привлечение сил, дополнительная трата сил не ведет к значительному сокращению срока достижения цели, мы принимаем решение, проект перенесся, ничего в этом страшного нет. Какое преимущество дает заказчику использование хотя бы единожды колеса баланса? Оно дает возможность все страхи, сомнения, если вы находитесь в состоянии 0,4, собрать на один лист. Вы визуально это наблюдаете. Вы наблюдаете те сферы, в которых у вас не получается достигнуть такого состояния, которое для вас является комфортным. Бывают такие случаи, когда вы находитесь в какой-то из сфер в состоянии 4-8, но чувствуете уже напряжение, чувствуете первые признаки эмоционального и профессионального выгорания, и вы, используя инструменты колеса жизненного баланса, понимаете, что, уделив внимание сфере яркость жизни, вы можете найти оптимальный баланс между работой и отдыхом. Яркость жизни, оно дает вам более точное понимание. Там очень много инструментов, как радоваться жизни, даже если в одной или в нескольких сферах у вас присутствует дисбаланс. Вы понимаете, как между собой сферы взаимодействуют. И давайте мы сейчас на небольшом примере это рассмотрим. Допустим, у вас первые признаки эмоционального выгорания. Вы понимаете, что уже то, чем вы занимались продолжительное время, вас не радует. У вас очень натянутые отношения с любимым человеком, с любимой женщиной, с любимым мужчиной. Как в данном случае поступить? Как здесь колесо баланса может помочь? Мы обращаемся к сфере яркость жизни. Яркость жизни у нас отвечает за счастье, которое присутствует в нашем жизни. Оно идет по накопительной от сферы отношения и семья, и далее против часовой стрелки. Вот именно таким образом. Поэтому первые эмоциональные переживания, все противоречия мы испытываем в сфере отношения и семья. Здесь у нас наши эмоциональные переживания начинают вступать в конфликт друг с другом. У одного человека одни ожидания, у другого другие ожидания. Вместо того, чтобы прислушаться друг к другу, выслушать и что-то совместное делать, это противоречие переносится на обсуждение в сферу друзья и окружение, и в этой сфере происходит усиление противоречий, то есть в сфере отношений друзья противоречия не уменьшаются, они усиливаются. Далее по накопительной это состояние эмоционального напряжения, состояние 0,4 передается на следующую сферу, оно неизменно, явно или неявно проявляется в вашем здоровье, в вашем физическом состоянии, и далее через сферу личностного роста мы имеем шанс изменить эту ситуацию. То есть мы стараемся разобраться в этой ситуации, поняв, как другие решают свои противоречия в семейной жизни. Идем на обучение, попытаемся получить знания из книг, из узкоспециализированной литературы, привлекаем экспертов, то есть делаем какие-то шаги, чтобы в этой ситуации разобраться, понимая, вы находитесь в варианте нормы или не нормы. Но чаще всего у людей состояние 0,4 это не происходит. Сфера личностный рост, она такая пустая, незаполненная. И эмоции, увеличенные в сфере друзья и окружения в 2-3 раза, они дальше несутся в сферу деньги. Сфера деньги находится в диком напряжении. То есть вы зарабатываете деньги, но не в состоянии их приумножить, потому что эмоции вас переполняют. На основе этих высоких эмоций вы не понимаете, ради чего вы хотите приумножать деньги с этим человеком, который находится с вами рядом. Ставите под сомнение само партнерство, ставите под сомнение результат совместного проживания. И не зря сфера деньги находится по диагонали со сферой семья и отношения. Если у вас в сфере деньги возникает напряжение из-за эмоциональности, которые изначально возникли в семье и отношения, то вы не можете в сфере деньги достичь функции или миссии приумножить то, что у вас есть. То есть функция семьи сохранить и приумножить. Функция сферы денег тоже сохранить и приумножить. И далее уже
по необратимой нисходящей траектории. Мы затрагиваем сферу карьера и бизнес. Работа, профессиональная деятельность становится напряженной. Вы пытаетесь искать источники вдохновения в том, что вы на правильном пути. Вашу точку зрения должны принять. В личной сфере, в сфере семьи и отношений вашу точку зрения не принимают. Соответственно, в карьере это отражается. Вас тоже не воспринимают. Но если вас не воспринимает любимый человек, любимая женщина, любимый мужчина, в профессиональной сфере происходит то же самое. Вашу точку зрения не признают, вашу экспертность ставят под сомнение. И это вполне закономерный процесс. Если вы в сфере семьи и отношения поставили под сомнение преданность вашего партнера, соответственно, в сфере карьеры и бизнес вашу репутацию точно так же ставят под сомнение. Это для вас повод задуматься, правильно ли вы поступаете. Возможно, вы идете неправильным путем. Но давайте рассмотрим эту ситуацию дальше, чтобы у нас был полный сбор информации. В сфере духовный рост и творчества вы начинаете пересматривать свои жизненные принципы. Жизненные принципы – это такая опора, ваш фундамент, на основе которых вы выбираете друзей и единомышленников. Поскольку эта сфера духовный рост и творчества переполнена сомнениями, эмоциями, в вашем ближайшем окружении появляются те люди, которые находятся в той же самой ситуации. Это разведенные женщины, женщины, которые находятся в состоянии, не могут найти долгосрочные отношения или уже не веря в долгосрочные отношения, любые отношения в сфере своих друзей и знакомых рушат, обесценивают, и все это идет по нарастающей. Философия колеса жизненного баланса LongSwim говорит о том, что нужно находить тех единомышленников, которые и изначально хотят, чтобы в вашей жизни было профессиональное и личное долголетие. Когда в вашей жизни получают больше друзей и знакомых, коллег, которые находятся в жизненной позиции, у меня в жизни было лично и плохо, и у тебя пускай это будет, это ведет к перенапряжению ваших жизненных ценностей. Если вы находитесь в состоянии 0,4, скорее всего, вы примете их точку зрения, потому что для вас важны эмоции. Не я одна такая нахожусь в этой ситуации, и вам будет удобнее в силу самого состояния 0,4 просто принять их точку зрения и продолжать собственными руками разрушать отношения. Далее мы переходим к сфере яркость жизни. Нарушается баланс между работать и отдыхать. То есть мы или отдыху уделяем больше времени, у нас сокращается время на те полезные дела, которые мы запланировали и готовы сделать для себя, либо у нас, наоборот, чаще всего сдвигается баланс в сторону нарушения отдыха, то есть мы не успеваем отдыхать за выходные дни, за дни, предназначенные для отдыха, наш отпуск проходит плохо, или эффект от отпуска, он не долговременный, а краткосрочный. Поэтому для того, чтобы решить эту ситуацию, в колесе жизненного баланса LongSwim мы идем в обратную сторону. Мы в первую очередь понимаем, что наше восприятие счастья и желание счастья связано с нашим планированием. То есть мы планируем больше в себе хороших событий в нашей жизни. Мы планируем достаточное количество отдыха. Мы еще раз в своем любимом человеке в качестве жизненного принципа принимаем тот момент, что вы тоже вкладываетесь в отношения, вы готовы использовать все шансы для того, чтобы ваши отношения вышли на более качественный уровень. И таким образом, проходя каждую из этих сфер, вы опять возвращаетесь к тому, что в сфере отношения и семья вы готовы к конструктивному диалогу, вы можете представить свое колесо жизненного баланса, вы можете представить свое видение совместных действий, вы можете погасить пламя эмоций, которые из друзья и окружения переходит в сферу отношения и семья. В предыдущих видео я уже говорил, есть отдельный лист, идеальное соотношение, при котором всех комфортно чувствуют. У вас в отношении и семья состояние 4-8, друзья и окружение, они чаще всего находятся в состоянии 0,4. Чаще всего по количественным данным друзья и окружение нас окружают в состоянии 0,4. То есть мы рядом с ними находимся, потому что нам важны эмоциональные переживания,
Реже бывает так, что вы подбираете себе круг ближайшего окружения, который находится в состоянии 4-8, то есть это те люди, у которых вы можете поучиться чему-то профессионально, можете завидовать или следовать ихнему примеру преодоления жизненных трудностей, или рядом с вами находятся люди в состоянии 8-10, они везунчики, и рядом с ними вам будет комфортно реализовать свои цели, потому что они будут заряжать вас своим оптимизмом, то есть своей положительной энергетикой. При этом коммуникация между вами будет минимальна, но вы внутренний поток этой энергии будете обсуждать. Итак, подводим тему сегодняшнего видео. Кому нужно колесо баланса? Колесо нужно жизненного баланса нужно вам и вашему любимому человеку. Вы основной заказчик. Это очень эффективный инструмент для построения семейных отношений, для построения отношений на долгосрочной основе. Этот инструмент второй по распространенности при диагностике, который используют психологи, бизнес-тренеры, психотерапевты, потому что колесо жизненного баланса позволяет в кратчайший срок получить полное представление человека, заказчика, как он видит выход из данной ситуации и добровольный выбор тех инструментариев, которые в данный момент ему могут подойти. Всем, кто смотрел это видео, всем желаю хорошего дня, приятного просмотра. У вас все получится, я в вас верю.